Всем привет! Значит, появилась проблема с пассажирским сиденьем. Значит, спинка стала издавать скрип. Значит, будем искать проблему, устранять данный скрип. Значит, чтобы у вас скрипа больше не было у сиденья, вот сюда брызгайте ВДшкой, и у вас пропадает скрип, и кресло больше не скрипит. Вот мы дергаем сиденье, и у нас скрип пропал.